Всем здравствуйте! Мы сейчас с вами посмотрим, что у вас в личной жизни. Смотреть будем по принципу при дороге, то есть что приближается, на пороге, что вот-вот, и что в дверь стучит, дверь откроет, да? Давайте посмотрим. То есть практически как на момент, в моменте, или просто какое-то, может быть, событие. Что-то важное. Посмотрим, что нам карты покажут. Итак, при дороге. Ну, тут у кого-то выбор есть. Очень серьезный выбор, как выйти из каких-то ограничений. Карта плена, карта, возможно, для кого-то блокировки. А так как мы смотрим личную жизнь, это кто-то близкий, родной сердцу, шестерка кубков, да, может быть, здесь идет речь и о родственной душе, есть какие-то очень такие теплые, добрые воспоминания, и есть что-то такое, что вам мешает. Это может быть как то, что вы хотите выйти из какого-то... Вы знаете, когда отношения, но вот не строятся, двойка жезлов может говорить, как из этого выйти. А у кого-то может быть разрешить какую-то невозможность, то, что вам мешает, то, что не дает развиваться отношениям. Давайте немного откроем. Я не увидела действий при дороге. Ой, девочки, у вас тут какая-то при дороге, посмотрите, да, вот прям про любовь и говорим, какая-то возможность, какой-то шанс, возможность что-то сделать, начать. Ну, и здесь, если честно, про какое-то сообщение, известие, звонок, переписка, встреча какая-то может быть очень важная, да, предложение встретиться. Но по этим картам тут очень так вот похоже, что какая-то любовь к вам, может быть, идет, и она новая. Тузы всегда что-то, начало. Возможность какого-то начала. Все начнется либо с переписки, а может быть, даже где-то по дороге познакомитесь, да, потому что ведь задала цель при дороге, то, что к вам приближается. Так, хорошо. А вот же интересно... Интересно, в развитии-то как. О, девочки такие уже умные, такие уже грамотные. Если это знакомство, давайте так, если это знакомство, то вы будете очень внимательны во избежание каких-то прошлых ошибок. Я думаю, что сразу ограничите круг своих интересов, с какой целью, для чего знакомитесь, да, попытайтесь узнать, недоверие здесь такое, недоверие, попытайтесь узнать, с какой целью этот человек к вам тут примазывается, да, пытается познакомиться, что из этого можно ожидать в будущем, во избежание каких-то неприятностей. Тут такая вот настороженность, подозрительность, давай определимся, тебе что надо вообще, да, а вот такое, девочки, если речь у кого-то идет про то, что выйдете, как я и говорила, из ограничений, которые есть на сегодня, уже со знакомым человеком, то тут действительно в любом случае хоть новое, хоть может быть новый этап в отношениях для тех, у кого они есть, будет разговор, но скорее всего тогда ваша цель будет понять, что дальше, как настроен человек, чего он хочет, чем живет, дышит. В общем, все в таком плане. Так, хорошо. Давайте посмотрим. На пороге. На пороге. Ой, ой. Ну, смотрите, тут у кого-то есть, карты показывают, что есть желание, есть стремление создать очень гармоничные отношения. У кого-то просто человек, может быть, далеко находится. Иногда это не просто расстояние, дорога, это может быть даже за граница, другой город, за граница. Вот у кого-то очень хочется прояснить ситуацию. Есть среди вас люди семейные. Что будет дальше?
Если это семья, то с семьей, как все будет развиваться. Тут даже есть люди, которые живут не просто в разных городах, даже, как я сказала, в разных странах, но, может быть, вас связывает десяточка кубков, то есть, да, переезд туда-сюда, у кого-то тормозок. Вот на пороге, я думаю, что скоро тут прояснится какая-то ситуация, вы какие-то тут границы будете защищать, и карта мага, десятка пентаклей, что-то тут приятное будет. Может быть, какие-то новости. Давайте раскроем. Ну, здесь точно говорят, что на пороге прояснения ситуации тут какой-то человек для вас. Это знакомый человек, близкий, кровный, родной, да, и речь идет о том, что хочется вот мира, покоя, вот на пороге именно этот мир, тут какая-то новость придет. Новость, которая просто залечит вашу душу. Что-то приятное. У каждого это может быть что-то свое, но какую-то приятную новость получите. Если не было какого-то общения, если оно было очень напряженным. Но эти карты показывают, оно могло быть напряженным, да, пятерка мечей, пятерка пентаклей, как будто как все против вас, все, вот как все назло, да, то эти карты две говорят о том, что ваша душа успокоится, сможете пообщаться приятно. В любом случае ждите какого-то известия на пороге. Тут однозначно. Чему вы радоваться тут будете? Ну, приятному, очень приятному общению. Вообще-то карта праздника, карта договоренности, карта даже бывает и помолвки, и предложения. То есть можете, если у вас не стоит речь ни о помолвке, ни о предложении каком-то, да, но пообщаться сможете. Она очень гармоничная, прекрасно, просто прекрасно. Ну, самое интересное, посмотрим, да, буквально как свершение, завершение, да, что дверь открывает для вас. Ну, вылетела в личной жизни-то. Любовь, да здравствует любовь. Давайте посмотрим, что дверь открывает. То есть это самое быстрое, что может прийти. Или глобальное, то, что даже если не сегодня, оно, то есть как свершившийся факт, да, то есть то, что уже запрограммировано, то, что практически будет, то, чего не изменить. Вот дверь открывает. Очень многие девчонки, кто находится в отшельнике, встретите свою любовь. Два старших аркана. Это прекрасно. У нас уже было там где-то видно, что, возможно, начнется какое-то новое общение. Да? Для кого это актуально. Еще кто-то сможет договориться, но это здесь только подтверждается. На пороге тут завяжутся или какие-то отношения, или договоренности, да, на будущее. Девочки, у меня вышло... Сейчас, секунду. Вышли достаточно интересные карты. Смотрите, вот я говорила, да, как свершившийся факт. Ну, иногда такое со мной бывает, что я чувствую наперед. Куда-то вы идете совсем как в новую полосу жизни, в новый горизонт. Это карта будущего, это карта мечты, надежд, то, что планировали, то, что хотели, то, что желали. Это развитие. И не смотрите, что у нас третья карта, карта смерти. Она может говорить, что вы вступаете буквально в новый период или ваших отношений, или совершенно что-то закрывать будете. Да, смерть — это окончание чего-то, но практически карта... Ну, миллион случаев, когда не показывает что-то на самом деле, она показывает всегда, по большому счету, 99,9 окончание какого-то периода, цикла. Что-то будет закрываться. Сейчас мы посмотрим, что. Но то, что вам предстоит интересное общение, возможно, даже те, у кого есть отношения, как-то расширить их, разнообразить, сделать интереснее. Да, тут придет какая-то информация, а еще, возможно, не все здесь указывает на нового человека. Может быть, появится кто-то, с кем отношения были на паузе, все-таки приплелась сюда. Мне кубковая это восьмерка, а это когда охлаждение, это когда выход из отношений. Тут кто-то будет пересматривать параметры, но эта же карта может говорить при отшельнике то, что я и сказала, что отношения, которых
не было, у кого-то их и не было. И такое может быть. Давайте-ка мы именно эту карту смерти, про новый период, про новую полосу вашей жизни, да, по старшим арканам нельзя сказать сиюминутно, потому что это старшие арканы, это глобальненько, да. Что хочет нам здесь карта сказать? Ну вот смотрите, вы идете в расцвет. Кто себя чувствовал этой отшельницей? Тут не важно, сколько вам лет. Тут отшельник, скорее всего, указывает на то, что ощущение себя одинокой, недолюбленной, недоласкали, недолюбили, да, не додали внимания, не оценили и красоту, и сексуальность, и вашу женственность. Ну, в общем, как-то так. Карта императрицы – это полнота, это расцвет, это чувственное, живое, яркое что-то, да. Вот какая тут произойдет с вами трансформация, что нам карты еще хотят сказать. Ну и, конечно, тут мужчина придет. И сразу вам говорю, вас показывают старшим арканом императрицы. Мужчина придет такой, который будет достаточно упрям, да, жезловый, амбициозен, умеет красиво себя показать. Мужчина сам по себе может быть красивым. Поведение, манеры – это то, что притягивает. Достаточно сексуальный, притягательный, скажем, да, вот так вот. То есть тут вот о чем говорят перемены. Опа, опа. И чё? И шестерка жезлов. И я победила, я победитель, я чувствую себя классно, я чувствую себя хорошо. А почему опа? А потому что тут два мужчины. Вот так. У кого-то то густо, то пусто. То есть было пусто, а теперь как будто будет густо. Кто-то действительно будет выбирать между двумя мужчинами. У кого-то может карта показать. Здесь меня немного напрягает эта восьмерка кубков, что может появиться кто-то из вашего прошлого, может завязаться новое знакомство, да, и будете такая, тут не выбор, это не выбор, это будете чувствовать себя, это карта победителя, не зря у нее на голове венок, то есть это как венок победителя. Первое место, да, выскочила в дамки, вот как в шашках, допустим, да, победила. Тут кто-то будет решать, может быть, между одним, между другим. А у кого-то, может быть, присматриваться одновременно к нескольким людям. То есть, смотрите, что нам показывает тройка жезлов, карта смерти. Я сказала, вы вступаете в новую полосу жизни. И вступаете вы, она протянется достаточно долго. Карта звезды – это длительное, это то, что сейчас еще не у вас вот здесь, вот в руках, да, потому что это отдаленное что-то, то, что приближается к вам. Вот он ваш расцвет, и тут, да, два мужчины. Ну, наверное, не здесь будем проверять-то. Ну, давайте-ка посмотрим все равно, почему вы будете себя чувствовать победителем, в чем тут дело. Встречи, разговоры, ой, оценят вас по достоинству. Слушайте, ну тут прям кому-то как подарок, мужчина какой-то как подарок жизни. И это скоро. Вот несмотря на то, что звезда, она может показывать, что это на долгое время вперед, то есть на стабильность, на будущее. Может, вы с ним в будущее пойдете, да, звезда тоже на это может указывать. Ну, шестерка пентаклей, тут так, ты мне, я тебе, то есть взаимное притяжение, взаимный вклад в отношения, да, еще и при пентаклевом рыцаре-то, ну, в общем, это сама по себе карта может быть как дар небес, подарок жизни, да, эта карта тем более подтверждает, иногда она в прямом смысле слова показывает сюрприз, неожиданность, подарок, и даже что-то такое, что можно потрогать, почувствовать, то есть увидеть у себя в руках. Ну, у кого-то, возможно, тут мужчина наконец-то откуда-то приедет, я проверю. Девушки, ну еще у нас кубковый пажик. Ой, какое-то приятное будет сообщение, или действительно знакомство, или новость какая-то. И так неожиданно это все может случиться. Мечевой рыцарь — это всегда вихрь врывается, вы видите по карте, да, очень напористо, очень стремительно, завоевывая все ваше пространство. Слушайте, готовьтесь к какому-то новому знакомству. Даже те, у кого есть мужчина, возможно, судьба даст вам шанс еще с кем-то познакомиться, пообщаться. И поэтому, может быть, и будете выбирать неожиданно,
неожиданно классно, просто очень классно. Я вам желаю от души.